Огурцы все в клочья изорвала. Вот она вся гряда. Вообще ничего не осталось от огурцов. Ой, господи, помилуй. Вон оно что творится. Только-только начали огурцы. Вот эта морковка. Жопки от нее нынче без всего. Клубнику жалко, да без ума. Вообще, вон что творится. Труды жалко. Труды жалко свои. Пусто тычки одни. Все плавает. Чеснок зимние тычки одни. Ужас. Ой, блин, даже идти невозможно. В бороздах-то ноги тонут. Вот еще от лука осталось. Кошмар просто. Чеснок зимний выкосили. Боже святый, все плавает. Все плавает, все, что можно. Там кабачки подальше. Картошка и все. И дыньки мои колхозницы. Радовалась, что растут. Гряд не видать, все сравнялось. Венеция. Там еще град до сих пор он лежит. В той клубнике, в ремонтантной. Здесь он в бороздах плавает. Сразу, блин. Вот так вот огород посадили нынче. Ладно, с голоду не помрем. Зато полоть не надо ничего уже. Ужас. Ужас, в болотниках надо ходить только здесь. Там картошечка. Вон там вдалеке кабачки. Вообще не поймешь, где гряда, где вода, где что. Вон тоже клубника сидит ремонтантная. От георгинов одни тычки, от всего, от цветов одни тычки. Прости. Боженька святый, град плавает еще. Куда теперь деваться? У природы нет плохой погоды, да. Смородина, кусты. Вообще все ягоды по земле зеленые лежат. Одни тычки, не облепихи. Ничего вообще не осталось. Град уничтожил все. Соседи тоже он все плавает. Ой, господи помилуй. Это за то, что мы плохо молимся.